Сюда, сюда, сюда. Значит, здесь у меня тоже каждая нода состоит из тройки value next. Previous. Next previous. Оказывается, можно обойтись двумя полями, и он по-прежнему будет. Двунаправленный. Но это не значит, что мы выбросим вот этот в Двунаправленный список без ничего. А имеется в виду, что останется, а NPR у меня будет одним полем стоять. Значит, как это делается? Берется XOR. Смотри, вот я, допустим, в N записываю N XOR PR. Напомните, что такое XOR. XOR это вот исключающие... 0 на 1, 1 на 0. Да, вот XOR это если... Значит, если у меня разные, то это единицы. Если у меня одинаковые, то это... Ну, ну ясно, это как инверсия. Более... Ну да, вот что-то такое. Что вот если они разные, то единицы. И теперь есть у меня... Так, я написал... НПР. Я нахожусь вот в этом узле. У меня есть ПКУР, да, текущий вот этот адрес. Как мне получить адрес следующего ПКУРКСОР? НПР, я получаю следующий, вот таким вот образом. А с этим КСОРом, знаете, почему так получается? Там интересная такая штуковина что если я беру любое число, какое бы у меня ни было, есть у меня число А и Б. А ксор Б. И еще раз ксор Б, так это тождественная Вот если я два раза через Б прокрутнул, для первого, для первого в качестве предыдущего я буду использовать 0 в качестве следующего вот то что и у меня да вот то что у меня вернуло ну вот я у меня есть один элемент списка один элемент списка вот здесь наверное у меня будет 0 значит когда появляется второй элемент списка я беру предыдущий это же 0 он же первый и вот этот 0 к сор с тем что вернул new node я записываю сюда. Когда мне надо перейти к следующему, я делаю еще раз это два указателя. Ну, помните, мы делали XOR для файла. Да. Ну, а тут делали здесь, его нет. не читаемым, а потом еще раз пропускали через ту а же. Указатели программу. Меня делали. Это, да. А здесь тоже самое. Чудо -то пока я не, не пойду. Пойду. То не же не самое. Если я дважды делаю XOR, я восстанавливаю старое значение. А я у нас сюда переходит? У нас нет... не, какой... а мне надо высчитать. Шо? Мне его надо посчитать. Шо, посчитать. Адрес следующий. У меня нет адреса предыдущего, нет а нет адреса. Что у нас як... Я не помню адрес следующего, не помню адрес предыдущего. Я помню НКСОРПР. А как меня... вы его, Беру свой текущий. Да. И высчитываю. Як? Ну вот же вот, ПКУР и НП. А как мы на У нас в разных местах находятся два, два указателя, ну, две. Три. Ну, выделялись в разное время, находятся да. в разных местах. Да, ну, да. Ну, я даже я помню. Как? Я. Ну, точно так, как я помнил, когда у меня было два поля. Я помнил туды и помнил туды. А КСОР, а не, не, разумею, что я, А как без КСОРа, допустим, да. по... Так, без другого... КСОРа Смотрите. у меня было вот три поля. Да. Да. Я делаю себе да. двунаправленный список. А вот эта разновидность, что можно сделать вот одним. Это такое. Сейчас-то, чем я мне с... пересчитывать вот это все, то я лучше сделаю это. Последний элемент. У меня в этом поле хранилось что? Предыдущий PR0. PR0. PR0 это был, наверное, самый. А, значит, предыдущий можно вверх да? PR с нулем. Значит, нули стали единицами а единицы стали... Да, вот здесь инверсия была, да? У меня нули стали... 0 и 0 стал нулем. Да, смотри, PR с нулем это будет сам PR. Это будет сам PR. Теперь приходит у меня новая нода. Вот появляется нода у меня новая. И я сюда теперь записываю. Uh, NPR присвоить. Тут же хранилось предыдущее. NPR или вот этот new note, то что прислал. И... Вот я сюда его записал. А, Пока и... я помню эту new ноду, я сюда написал себя. Вот сюда, сюда я написал в старый. Вот. вот этот адрес у меня пошел сюда. Потому что адрес, а следующий же у него ноль. Я беру этот адрес, а следующий ноль. И получаю этот же свой. Придет еще одна нода. Я опять пересчитаю. И опять запишу. Куда ты запуститься? Ну, в поле, где у меня хранится. Ну, смотри, это же уже получается не указатель у меня. Да. А, а, а у меня там что будет? Что я... Какую я возьму характеристику для этого поля? Смотри, есть у меня два указателя. НД-звезда. P1, P2. Тоже указатель. P1 или P2. Работает? Нет, не работает. Потому что для указателей такая операция не определена. Значит, я тогда беру поле Unsigned Int. Вот а что это за указателями? Который будет МПР. Вот этот NPR, А потом пересчитываю себе каждый раз, когда у меня нью нода что-то возвращает, то вот это нью она нока. возвращает... вернула указатель. Да. Я, допустим, забрал его в НДП текущее. Не теперь, нет. как я буду формировать вот это поле, которое у меня в ноде? как я буду формировать поле, которое в ноде. Это же новый пришел у меня. Значит, NPR присвоить NPR XOR Unsigned Int вот этот PS. И записал его в LPR. Uh, not... Потому что вот эта же операция это не работает с uh, указателем. И вот, вот я аккуратненько себе все переписываем. Ну, это такой теоретически, что вот такое существует, что можно такое сделать. Сейчас, сейчас, сейчас я не думаю, что кто-то этим пользуется. Но теоретически это сделать можно и работает. Ну, надо сесть на бумаге расписать. На бумаге надо расписать. And... И там yeah. я цепляюсь, получается, когда я Двигаюсь по списку, если двунаправленный список. Для чего мне нужен двунаправленный список? Значит, у меня существует постановка задачи, что надо и вперед ходить, и назад. Иначе мне не нужен двунаправленный список. Значит, когда я стою на каком-то узле, наверное, моя программа, которая двигает меня по списку, должна помнить. Нет, зачем так характеристики мне будут набагато гірше, ніж такого с двумя. характеристики по какому параметру? Вставка в вперед. По времени, да. конечно хуже, конечно хуже. Я говорю про то, что вместо трех полей я пользуюсь двумя полями. Да, Понимаете? Когда-то, когда-то, память надо было экономить. То вот это сидели и с вот этим занимались. Ради четырех. А? Ради четырех. Что четырех? Ну Мне каждый очередной должен вай. помнить следующие и предыдущие. Ну да. Вот как это достигается одним полем? Да у нас сберегается информация. На целый список идут предыдущие попередние. У, у меня нода у меня нота состоит из моего in -вр. и unsigned in вот этот npr. Yeah. И inside in npr. Значит, давай распишем, когда у меня приходит первый элемент. То есть root у меня был нулевой. Приходит первая нота. Пи цифры происходит ну, нота. это как пенекс. <клышко> ну, пикарен. <клышко> Нет, это пикарен, это не пинет. Это пикарен. Это у меня в самой функции. <клышко> вот это у нас указатель, да? Вот это в самой, в самой функции, которая делает вставку. Так, пришла у меня новая нода. Если у меня root нулевой, тогда root должен стать вот этим пикарентом. Так. Но root это же у меня не элемент списка. Это же у меня вот тот, который показывает на первый. Root должен стать пикарентом, А вот этот n pr должен стать picurrent. Либо ноль, либо ну не либо, а с нулем. Пика с нулем. Ну это получается, он становится нулем, он становится. Он становится сам собой для нуля. Ну да. Это это когда у меня равен нулю. Так, как не выходить из списка? То есть когда Пика равен? Ну ладно, добавим НПР Пикар или двое. Иначе. Значит, опять же, пикар. Присвоїть UND. А, он двух направленный, значит, у меня есть рук и ласт. Андрей Петрович, что вы сидите? Думать, что... Думайте, постановка задачи есть и реализация? Это можно сделать с... Есть постановка задачи, гарантированно есть реализация. Значит, надо продумать, как это сделать. Сделать один дабл и запихать туда два указателя. Будет куда проще, чем вот это Ну, иначе, да иначе, вот это вот... Ну, а что еще? Хотели бы вы перемену? Наверное, вот здесь возьму смотрю. Вот здесь я беру. LT или RT. У меня получается 0. Да, у меня да. получается, ну, они же если одинаковые, вот они одинаковые, то он получается да, да. Теперь добавляю я, допустим, в конец. конец. Значит, LT показывает на последний элемент списка. показывает на последний элемент списка. Значит, LT нет. Вот этот НПР. Вот это не работает. потому что ты, Да, Потому что, что это не тот тип. Покажу ЛТ. ЛТ НПР. Да.